Давай, поехали. Всем привет, с вами я, Анонимус Саня. И мы сегодня в поле. А что мы тут делаем в поле, Мишаня? Кто я? Пофиг. А, точно. Нам заплатили 0,001 копейку, чтобы мы прорекламировали это поле. В этом поле есть вот эта штука. Мы сюда пришли, пока я к тебе экскурсию по этому району делал. И поле. Нам нужна эта 0,001 копейка. Короче, тут есть дорога. Дорога тут есть. Да. Дорога. Так. Стой. А что это там такое лежит? Да, давай подойдем. Вау, это же рюкзак. Самый лучший рюкзак. В нем есть 1, 2 отсека. Он очень вместительный. Че у меня... И легкий. И вот тут вот есть такой вот штука. Да я подкину. Давай я покажу тебе, как его кидать надо. Перелетел чулькам. Короче, покупайте рюкзаки Киачева. Так. Реклама говно. Ну что же. Я продолжаю обзор этого поля. В этом поле есть само поле. И еще мини-лесок вон там. Да. Мини-лесок, да, вон там вот мини-лесок. И нормальный лес. Вон там мини-лесок. Нормальный лес вон там, да, вон там. Да, вот там вот. И еще. Что, собственно, еще? Да ничего, вот тут там красивое небо и все. Ну что ж, на этом наша серия анонимусов закончена. Пока. Всем пока и удачи. Всем удачи, всем пока. С вами были Анонимус Саня и Золотой Анонимус Миша.